Отказ – это вообще не конец пути. Мы в правовом государстве, поэтому все классно. Готовим апелляцию, подаемся в суд и судимся с управлением, потому что они вынесли некорректное решение, потому что правда на твоей стороне. На основании диагностики, которую мы проведем, мы поймем, вообще есть у тебя шансы или нет. От этого зависит жизнь иностранцев в Польше. Некоторым просто нельзя вернуться домой, ни в коем случае нельзя завалить дело. Неважно, какой это административный процесс, главное рассказать нам все, как собственному врачу-гинекологу или урологу. Жизнь иностранцев в Польше делится иногда на до и после. И, к сожалению, иногда нам дают отказы в легализации. И это те кейсы, которые я, допустим, практически не вижу в Ютубе. То есть редко кто-то говорит про и вообще мусолит тему с отказами. Понятно, любое агентство, да, компания, кто занимается легализацией, не хотят про это говорить. Люди не хотят про это говорить, потому что им обидно. Но в этом видео мы скажем правду. Мы дадим людям правду и надежду, да, на то, что же можно реально делать, если им влепили отказ по ВНЖ в Польше. Давай разбирать эту тему. Давай разберем. Я бы сразу, наверное, проговорил такой момент. Отказ – это вообще не конец пути. Ничего Иногда это страшного только начало. Не произошло на самом деле. Я за свою практику встречал неимоверное количество отказов абсолютно по разным причинам. Не потому, что в наших кейсах там постоянные косяки, и как бы мы боремся с этими отказами, потому что мы делаем апелляции, к нам обращаются люди уже с отказами. Иногда причины абсолютно высосаны из пальца. Что это значит? Это значит, например, ты подался, твое дело рассматривают, весь пакет документов у тебя хороший. Реально, ты все правильно сделал по инструкциям, которые в интернете, с помощью ребят, которые помогали тебе подаваться, или сам. Но получилось так, что когда выносится решение, твой договор аренды вдруг перестал действовать. Просто он просрочился. Ты себе его как человек обновил, но забыл отослать в управление по делам иностранцев обновленную версию. И на момент вынесения решения твой договор просрочен. Если такая ситуация случается, ты получаешь отказ. Вроде бы плевое дело, но можно же поднять трубку, позвонить, сказать, принеси новый договор. И все решится сразу же. Но нет. Но не в Варшаве. Но не в Варшаве, к сожалению. В Кракове мне звонили, кстати. Краков одно из лучших воеводств с точки зрения иностранцев и подачи на ВНЖ. Да, там самое лояльное, самое адекватное, с ними реально можно вести диалог, и они даже могут позвонить, действительно тебе сказать. Да. В Варшаве нет. У меня иногда складывается впечатление, что у них на столе лежит такая вот стопка папок. И они приходят такие: а давай этому дадим, а этому не дадим. Даже не открывая папки. В моей практике был случай, когда вот человеку, собственно, отказали в ВНЖ, потому что просрочился договор. Но также в моей практике был случай, когда человеку дали ВНЖ без единого ПИТа, без единого ЗУСа, без действующего контракта. Больше скажу, у той компании, где он был официально трудоустроен, даже счета в банке не было. Но он получил ВНЖ на 3 года. Сразу же, без всяких проблем. Я к тому, что если вы получили отказ, это вообще ничего не значит. Что нужно делать? Первое, что нужно сделать, это обратить внимание на сроки, которые даны на апелляцию. Бывает 2 вида сейчас отказов. У кого дела давным-давно были поданы, то на апелляцию у тебя есть 14 дней, но бывают дела уже совершенно свежие, которые подавались после изменений, и на апелляцию дается всего 7 дней. Это первое, куда надо посмотреть в этом документе. Документ, как правило, приходит на почту по месту проживания. Этот адрес вы оставляете в анкете, и, собственно, по этому адресу с вами контактируется управление. Отлично. Вы досмотрели до этого момента, значит, вам действительно интересна легализация в Польше. Поддержите нас, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш канал и внизу напишите комментарий. А если вы хотите, чтобы мы поработали над вашей легализацией, над вашим кейсом, то внизу под видео вы найдете все ссылки. И продолжаем смотреть выпуск. Когда вы получаете отказ, первое, куда смотрим, на сроки. Второе, хватает польского языка, плюс-минус понимаете, разбираетесь, почитайте, почему отказ. Может быть, вам станет понятней. Но в любом случае вы придете к юристам. Почему? Потому что нормальное отваление децизии, то есть апелляцию, подготовит только квалифицированный юрист, основываясь на параграфах и пунктах закона. Самостоятельно можно сделать документ, можно найти в интернете, но, честно, я бы вообще туда не полез. Каждый должен заниматься своим делом.
Юрист занимается юридической частью, ты бизнесмен, предприниматель, занимайся бизнесом и предпринимательством, не лезь не в свое. Получили отказ по почте, посмотрели на сроки, в которые должны предоставить апелляцию, посмотрели на основания, по которым вам дали отказ. После этого идем к нам. Почему к нам? Потому что у нас есть юристы, которые быстро сделают апелляцию, подготовят нужные сроки, и более того, мы даже расскажем, какие еще дополнительные документы нужно предоставить для того, чтобы там у управления вообще не возникало никаких вопросов, что они вынесли ошибочное решение. Это нормально. А ты докидываешь и добавляешь новые документы, либо заново всю пачку документов собираешь? А все очень сильно зависит от ситуации, от того, что написано в причинах отказа. Иногда требуется всего лишь там обновить договор аренды. Иногда они говорят, что мы не верим, что этот контракт работает, и мы не верим в то, что вы заработаете. И тогда пакет документов совершенно другой. Там надо убеждать уже бухгалтерскими документами, B2B контрактами и так далее. Но это только после того, когда наш юрист посмотрит в это решение и скажет конкретно, что нужно делать. Задача юриста просто подготовить апелляцию, а задача человека, собственно, собрать документы по списку, которые были предоставлены. В периоде 6-7 дней максимум, 7-й день в учет, документы можно отправить почтой и просто подождать на решение следующее. Как правило, проходит 3-5 месяцев по Мазовецкому воеводству. После этого мы получаем либо позитивное решение, либо бывают крайние случаи, когда и тут негативное. И тут уже надо остановиться, прям выдохнуть, посмотреть на ситуацию сверху и понять. Если закон на твоей стороне, бодайся. Следующая инстанция – это суд. Также через юриста готовим апелляцию, подаемся в суд и судимся с управлением, потому что они вынесли некорректное решение, потому что правда на твоей стороне. Мы в правовом государстве, поэтому все классно. Но если ты четко понимаешь, что ты не оспоришь это решение, а иногда бывает такое, что тебе не дают ВНЖ, потому что компания не доказала, что она заработает необходимую выручку, и ты понимаешь, что дело дошло уже до суда и минуло 1,5 года, и ты понимаешь, что ты титом не покажешь эту выручку. Вот в этом случае я бы не рекомендовал судиться, потому что как бы закон будет уже не на твоей стороне. Ну, потому что у тебя было дано время, ты должен был вложиться, не получилось, никого не волнует. А сколько стоит вот такая апелляция, если уже судиться? Какой средний чек? Если мы говорим про суд, то суд примерно от 3000 злотых. Если мы говорим про апелляцию первой инстанции, да, то это 1200 злотых. Стандартная. Это такой стандарт средний чек по рынку. Примерно средний чек по рынку, но тут важно обратить внимание. Люди, которые собирают документы на коленках, и компании, которые состоят из 1-2 человек, навряд ли смогут подготовить качественную апелляцию. Это делает квалифицированный юрист. Даже мы не беремся, имея огромный бэкграунд работы с апелляциями, самостоятельно их делать, потому что от этого зависит жизнь иностранцев в Польше. Некоторым просто нельзя вернуться домой, ни в коем случае нельзя завалить дело. В таких случаях мы всегда идем к юристу, и только юрист готовит качественную апелляцию, которая, собственно, может гарантировать успешный результат. Вань, мне сделали отказ, и я смотрю на причины отказа, перевел их через переводчик, но все равно не понимаю, стоит ли мне бодаться или нет. Какие есть варианты? Тогда твой путь лежит к нам. Приходишь к нам, и мы садимся и раскладываем всю твою жизнь в Польше по винтикам и гаечкам. На основании диагностики, которую мы проведем, мы поймем вообще, есть у тебя шансы или нет. Я скажу честно сразу на входе, есть у тебя шансы или нету шансов. Ну, потому что какой смысл мне тебе врать, когда ты придешь ко мне с очередным отказом и скажешь, ну ты же обещал. Поэтому через диагностику, через больше, наверное, сотни вопросов различных с разных сторон, мы поймем, есть ли у тебя шанс получения ВНЖ на любых основаниях. ВНЖ, резидентство, гражданство, неважно какой это административный процесс. Да, неважно какой это административный процесс, главное рассказать нам все, как собственному врачу-гинекологу или урологу. Спасибо за просмотр этого видео. Верю, что это было для вас полезным, и если так, поддержите нас, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш канал, и внизу под видео есть форма комментариев. Задавайте ваши вопросы, обсуждайте выпуск, и мы с удовольствием ответим на ваши вопросы.